Татьяна Веретинская. Будьте здоровы. Рассказ. Для проекта «Мы есть» рассказ озвучила Марина Абазовик. Ранней весной наши курочки неожиданно зачихали и закашляли. Мне было очень смешно. Ходит себе курочка или петух, и вдруг кхе-кхе, кхе-кхе. Петухи, чихая, забавно трясли головами. Когда мама пришла с работы, я рассказал ей об этом. Но она не смеялась, а очень удивилась и встревожилась. Столько лет живу на свете и не знала, что куры могут чихать и кашлять, сказала мама. Может, они заболели? Надо спросить у бабы Раи. Мама накормила меня обедом, приготовила ужин и пошла за советом к жене старого казака деда Миши, нашего соседа. Меня позвал друг Генка. Его отец привез целый самосвал песка, и мы играли на этой песчаной горе. Когда я услышал мамин голос, тут же вспомнил про чихающих кур и, попрощавшись с Генкой, побежал к себе. «Ты представляешь, Максим?» – начала мама. «Оказывается, наши куры простудились». «Простудились? Ха-ха-ха!» – развеселился я. «А теплый шарф им на шею не надо повязать? А может, чаем с малиной напоить?» Но мама даже не улыбнулась. Бабушка Рая подробно рассказала мне, что обычная простуда у них лечится легко. «Ты завтра нарвешь крапивы!» Не успела мама договорить, как я возмутился. «Я? Крапивы? Нет уж, она же так жжется, я знаю. Наденешь перчатки и не обожжет, а я порублю крапиву и добавлю в корм. В ней есть витамин С для укрепления иммунитета». «Ну ладно», – буркнул я. «А мы лимон в чай добавляем для иммунитета, да?» «Да, правильно заметил». И еще сказала, надо им рыбий жир капать в зерновую смесь. «И все? И они поправятся?» «Нет, не все. Мы с тобой начнем лечить наших курочек. Прямо сегодня. Сейчас я приготовлю лекарство». С этими словами мама ушла в дом. Я сидел на крылечке и думал, как же мы будем их лечить? Горчишники или банки ставить, что ли? Мама быстро вернулась. В одной руке она держала стеклянную баночку, в другой – кисточку. Я даже раскрыл рот. «Мам, мы что, будем йодовую сетку курицам рисовать?» И тут мама не сдержалась и прыснула от смеху. «Нет, сыночек, баба Рая еще посоветовала помазать каждой курочке и петушку горло йодом. Только вначале надо добавить туда растительного масла, чтобы не обжечь им горлышки. Так, она сказала, мы предотвратим распространение инфекции». «Если это инфекция». «Это мы будем делать твоей кисточкой для рисования?» «Придется». Баба Рая говорила, что надо намотать вату на палочку, а у нас ваты не нашлось. Вот я и взяла кисть. Ну, хватит болтать. Солнце уже село. Курочки все на жердочках. Смело бери по одной и неси сюда. Я буду мазать, а ты приносить пернатых пациентов и уносить обратно. Я побежал в курятник. Главный петух вопросительно посмотрел на меня и недовольно заквахтал. Мол, чего беспокоишь? Мы тут вообще-то спать собрались. Не обращая внимания на султана, я взял ближнюю курочку и побежал к маме. «Держи крепче», – велела мама. Она раскрыла пальцами куриный клюв и скоренько помазала горло. «Вот и все. Тащи вторую». Как же мне стало смешно. Это было похоже на то, как когда-то шомполом чистили ствол огнестрельного оружия. Хорошо, что кур у нас было немного. До темноты мы с мамой управились. И с чувством выполненного долга пошли ужинать. Через неделю наши курочки уже не чихали и не кашляли.